Siddhant Saraswati Vijayate Gauriya Goshti Pati Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitta Ananda Sahoditam Sri Nanda Nandanang Vande Radhika Charano Dayam Gopi Jano Samayuktam Binda Banam Manoharam Vancha Kalpataru Vashakipa Sindhu Vavacha Patitanang Pavane Bhavishnabhyo Namo Namah Mukankaroti Vacha Lang Pangung Lang Haitigirim Yatki patam hang vande paramananda madhavam. Brindavai tulside vai piyavai kesava sacha. Shna bhakti pade devi sattvatvai namo namah. Narayana namaskritta narun chaiva narottamam. Deving saraswating vyasam tato jayo mudire. Sankirtane Krishna Kathopadeshe Gauriya Patrasya Prakasane Cha Sadanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramadaksha Jagod Varuna Deyam Sada Paribhavagnam Avishtadoham Tethas Padam Siva Virinchanutam Saranyam Bhetatiham panotopal bhavad diputam Bande mahapurusate charuna arvindam Yat pada pallavana kachandam nichataya Bispurujita gimapigavadusu adarshi Purana nuragara sasagara saramurti Saradhika maikada kibam Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Bindu Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Bindu Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Ajanulambita Bhujau Kanuka Badatum Sankirtanai Kapitaro Kamala Yutaksho Visham Baru Dijabaru Jagadharma Palo Bande Jagat Priyakaru Karuna Bhataru Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Vandito Dibbarupam Bhuktincha Muktincha Dada Sinitam Bhavanurupe Nasada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushita Bam Bhagam Narayano Priyamanango Madha Paharam Varanasi Purapati Bhajavi Shanatham Vagi Sajusho Badane Lakshmir Jasacha Bakshasi Yasyaste Hide Sambit Vam Nishinga Maham Bhaji Hare Krishna Krishna, Krishna, Hare, Hare, Hare Ram, Ram, Ram,
Hare. Prasarita prema pijusa rasa sagare. Prasarita prema pijusa rasa sagare. Chaitanya chande prakate jadino dino evasa. Prasarita prema pijusa rasa sagare. Sri Chaitanya chanda prakate jadino dino evasa. Gaudiya Goshtipati, Шишила Бхакти Сиданта Сарасвати Госвами Такур Прабхупад Парамахамса Джагадгуру сказал, те, кто заявляют, делают такие заявления, что у них есть своя собственная личная жизнь, они хотят сохранить свою privacy. Прабхупада говорит, они со мной, эти люди не связаны. Прабхупада говорит, те, кто говорит, что не беспокойте нас, мы живем мирненько, спокойненько, не беспокойте нас. Прабхупада объясняет, что такие люди, у них пассивная кама в сердце. Поэтому они говорят, не беспокойте нас. Мы хотим жить спокойно, не отвлекайте нас, не беспокойте нас. Такие люди желают поддерживать мир личный, собственный. И они хотят процветать, спокойненько жить. Они совсем не преданы, это демоны. У них пассивная кама в сердце. Активную каму вы не увидите там, но активная кама, она лучше намного пассивной камы. Пассивная кама, внешне кажется, что там никакой нет камы, но пассивная кама, скрытая кама, она очень опасна, как рак, она пожирает все изнутри. Кто такие слова произносит, они не поняли, что такое преданное служение. Возможно, они наносят тилаку, у них есть кантималы, но они не преданные, это демоны. Иначе как они могут такое говорить? В киртане мы видим, написано, какие бы проблемы мне не пришлось решать, с какими проблемами мне не пришлось бы столкнуться, я с радостью все их приму. И я буду счастлив. Если мне нужно будет решать какие-то проблемы для того, чтобы послужить тебе, то я буду счастлив. Это называется Вайшнава Сиданта. Но демоны, которые переодеваются в преданных, они не понимают этого момента. Чайтанья Махапрабху устроил потоп из премы. Он затопил весь мир премой. Амритамой Сагар, он океан премы, он все распространяется, увеличивается, но я настолько неудачлив, что это наводнение, оно меня не затронуло, оно не смогло, мое сердце не изменилось. Прабхудананда Сарасвати пишет, према Сагар, он распространяется повсюду. Я настолько неудачлив, что я не смог даже прикоснуться к этой премии. Я Дина. Дина значит бедный. Я вам уже объяснил значение слова бедный, значение слова скупой, даридра, крипалу, джитендрия, аджитендрия. Киртане поется, вы поете этот киртан, он очень известный киртан. Махапрабху в итоге
он отправился в Нилачхал-даму и стал распространять прему. Это был один из причин, по которым для осуществления этого он явился в этом мире. Вчера я вам уже рассказал, как Навадвипаси прибыли в Нилачхал-дам. Но в другой год Навадвипаси, они приходили в Нилачхал-дам каждый год под руководством Шивананда Сены. Они шли в Нилачхал-дам, чтобы провести там Чатурмасию с Махапрабху. То есть 4 месяца они там жили, а что, чем они занимались другие 8 месяцев? Ну, во-первых, время требуется для того, чтобы добраться до Нилачхал-дамы и вернуться потом в Навадвипу. То есть тогда получится 4 месяца плюс где-то месяц или полтора на дорогу. И остаток года, как они жили, вы даже себе представить не можете. То есть 6 месяцев они отсутствовали, они были не в Навадвипе. А потом остаток года, каково было их состояние, если вы это осознаете, то вы тогда поймете, что такое Рагануга Бхакти. Вы тогда поймете, что такое настоящая Рагануга Бхакти, на как они страдали в разлуке денно и ночно. И когда кто-то ездил в Нилачхал-дам, то в Навадвипаси они спрашивали постоянно таких людей: а ты видел в саньяси высокого, красивого? Есть еще киртан один, очень красивый киртан. Если они постоянно хотели получить какие-то вести о Махапрабху. Каждый год Навадвипаси отправлялись в Нилачхал-дам. И в этом году, в этом году, после того, как Рагунат Дас Госвами получил благословение Нитьянанды Прабху, он также отправился в Нилачхал-дам. Он каким-то чудесным образом, ему удалось сбежать из дома, то есть в тот день не было охраны. И вот он, когда уже ушел из дома, он встретил Ядунандана Ачарью. И Рагунат Дас Госвами спросил: а куда ты направляешься? И Ядунандан Ачарья объяснил, что Пуджари ушел куда-то, или не было больше Пуджари, то есть он искал кого-то, чтобы пуджу совершить. Ну, в общем, был озабочен этой проблемой. И Рагунат Дас Госвами ему что-то сказал, и сам он убежал, то есть он ему неправду сказал. И Хиранья Говардан, отец и дядя Рагунатхи, Рагунат Дас Госвами, они думали, что Рагунат Дас Госвами, он присоединился к группе преданных и отправился в Нилачхал-дам с ними. Но Рагунат, он выбрал другую дорогу. То есть охранники, они догнали преданных, стали спрашивать: а где Рагунат, он с вами? Но Рагунатха там не было. Рагунат, он выбрал, он пошел в Нилачхал-дам другой дорогой, обходным путем, зигзагами. И он очень быстро бежал, постился постоянно. И он молока принимал иногда, если кто-то ему предлагал. А так постился в основном. И племянник по линии матери, его, когда Шивананда Сен отправился
просить милостыню в соседнюю деревню, то Нитянанда, он стал, разозлился, он сказал: «Я голоден, где Шивананда Сен?» И тогда Нитянанда проклял Шивананда Сена, сказал: «Все его сыновья, они умрут». Такую игру совершил Нитянанда. Он так пошутил. Нитянанда вернулся, и Шивананда Сена вернулся, и Нитянанда, он его пнул в грудь. И после этого Шивананда Сена, он обрадовался очень. Он сказал: «Ты сейчас вот этим своим жестом ты показал, что ты меня принял своим слугой. Ты сегодня поставил на мне печать, что я сегодня получил печать, что ты меня принял». И пинок Нитянанды — это значит большая удача. Даже Брахма и Шанкар, они не могут получить такую удачу. Но Шриканта, он очень разозлился. Мой дядя, он такой известный преданный в кругах Мгуранги Махапрабху, а Нитянанда, он его пнул в грудь: «Я не могу здесь больше оставаться». То есть Шриканта разозлился и отправился в Нилачал-дам один, то есть очень быстренько он добрался до Нилачал-дамы. И он знал дорогу, они каждый год по ней шли. И он пришел к Махапрабху и предложил поклоны, и Сваруп Дамодар сказал ему: «Сначала сними одежду, наверное, верхнюю какую-то или что-то в этом роде. На юге Индии так принято, перед поклонами нужно снять одежду». И Махапрабху сказал Сваруп Дамодаре: «Ну, оставь его, пусть он поступает как хочет, у него боль в сердце». Махапрабху, он все знал. Пусть он делает так, как он хочет. Махапрабху, он знал, что Шриканта, он разозлился, потому что Нитянанда пнул его дядю в грудь. И вот это вот одна лила, что произошла, а остальные преданные, они, в общем, шли в Нилачал-дам, а Рагунатха с Госвами, он добрался до Нилачал-дама другим путем. Рагунатха с Госвами, он бежал очень быстро. Вот он добрался до Нилачал-кшетры, попал в Гамбиру Мандир и предложил поклон Дандават Пранам. И Махапрабху, он очень обрадовался, сказал Сварупе: «Сварупа, Рагу, он так устал сильно, у него такой долгий путь проделал. Позаботься о его здоровье, предлагай ему просад, пусть он отдыхает». Махапрабху, он знал все, он в сердцах всех и каждого. Таким образом, Рагунатдас, он получил возможность пожить в Гамбире. И Махапрабху, он предложил Рагунатдас Госвами лотосным стопам Сварупы Дамодара. Махапрабху сказал: «В моих кругах столько много Рагунат, что с этого дня твое имя станет Сварупер Рагу». Сварупер значит Сварупы,
ну, чей, сварупу. И Махапрабху сказал сварупе, ну, не позволяй ему никуда ходить, он очень устал, пусть он отдыхает, принимает прасада. И по прошествии нескольких дней Рагхунат Дас Госвами, он захотел спросить у Гуранги Махапрабху. Он сказал, я не знаю ничего о бадже, не мог бы ты меня наставить. И он это не напрямую спросил, он не мог с Махапрабху напрямую общаться, то есть он боялся. И он спросил через Сварупу Дамодара. Рагхунат Дас Госвами, он попросил Сварупу Госвами, не мог бы ты, пожалуйста, попросить Прабху дать мне наставления личные какие-то. Я хочу услышать его наставления, ну, хочу услышать наставления из его лотосных уст. Сварупа Госвами, он передал это Махапрабху, смотри, он хочет послушать наставления напрямую от тебя. То есть, какова причина того, что он оставил дом, то есть, что... Цель, какова цель вот этого всего, то есть зачем он дома оставил, он хочет получить наставление от тебя. И Сварупа Госвами, он, в общем, таким образом попросил Махапрабху, он хочет от тебя послушать напрямую советов, наставлений. И Махапрабху ответил... Рагхунатху, то есть он сказал ему, смотри, я тебя уже предложил лотосным стопам Сварупа Дамодары. Это твой шикшагуру. Рагхунат Дас Госвами уже получил дикшу у Ядунанда Начари, а Ядунанда Начари это ученик Адвайты Госвами. Но сейчас Махапрабху, он сказал, я тебя предложил лотосным стопам Сварупы, теперь Сварупа твой гурудев. А ты спрашиваешь меня. Он тебе может столько наставлений дать, он, я даже столького не знаю, сколько он знает. Сваруп Дамодар, он может тебе столько всего рассказать, почему бы тебе у него не спросить? Но если ты все же что-то хочешь услышать от меня, то хорошо, я тебе скажу вкратце основную суть. Тогда Махапрабху сказал. Махапрабху дал такой совет, в котором было все включено. То есть внешне очень он кратенько ему сказал. И, в общем, он сказал следующее. Не слушай мирские разговоры. И сам не обсуждай мирские темы. То есть не произноси какие-то материальные речи. Не питайся какой-то изысканной едой. И будь аманина манадана, скромен. И постоянно воспевай имя Кришны. И Прабхупада объясняет, что в этом наставлении скрыто, то есть все. То есть те, кто совершают харибаджан, они естественным образом не желают слушать никакие мирские темы. Не желают участвовать в мирских разговорах. И мы знаем из Бхагаватам вот эту шлоку. Где воспевается истинная Харикатха, Апракрита Шабда Брама? У Тамашлока что это? Бхагаван Шри Кришна.
Грамья Ката, она не может сосуществовать с Харикатхой. Там, где говорят Харикатху, никто не говорит Грамья Кату. Ну, то есть не беседуют на мирские темы. То есть Харикатха и Грамья Катха, они не могут параллельно сосуществовать. Там, где Харикатха, там Грамья Ката, она выпнута. И кто уже, наелись материального мира, то есть они слушают Харикатху, и они, то есть их умы, они фиксируются на лотосных стопах Бхагавана. Это своего рода волшебство. И Шукадева Госвами, он сказал то же самое. Бхагаван объяснил эту шлоку 64 разными способами Санатана Госвами. И 18 объяснений он дал Сарвабхаум Бхаттачарье. Помните? Вот этой вот одной шлоке Атма Рамасья Мунайо. So it is the magic spell of Hari, Hari Guna, Hari, Hari Gata, Hari Guna. So this way, это волшебство Хари. So in these teachings, Mahaprabhu wanted to clarify, and Prabhupada also like to elaborate this point. Yatrutta, actually Mahaprabhu giving very small, Мапрабху дал очень кратенькое наставление. Мирские беседы, они против Харибаджана. Люди, они в заблуждении. Если я думаю о деньгах и о положении, тогда в таком случае как будет, станет возможным для меня говорить Харикатху? То есть это научные заключения. То есть если я буду думать о деньгах, куда положить, в какой банк вложить, тогда естественным образом мой ум не будет стабильным. Если мой ум бегает за материей, это подтверждается в шастрах. Когда где-то ведутся мирские беседы, то там не может существовать никакого Харибаджана. Одновременно эти две вещи, они невозможны. И это подтверждается в шастрах. Если мой ум, он наполнен материей, и я влекусь вишоем материи, то есть материя меня привлекает. В таком положении, как я могу сконцентрировать мой ум на лотосных стопах Кришны? Это невозможно, это подтверждается в шастрах. Где Кришна, а где материя? Кришна на Южном полюсе, а материя, майя, на противоположном полюсе. Один на Южном полюсе, другой на Северном. Mm-hmm.
И люди говорят, они все приравнивают на один уровень. Мы слышим что-то от Бабаджи, это все одно и то же. От того мы слушаем тоже одно. Мы мешаем все в кучу, приводим какие-то цитаты, подписываем их. Все одно. И Прабхупада он говорил, Мури и Мичери Экдом, ну, то есть одно и то же, все на одном уровне. Чистая преданность и какая-то дешевка, все одно и то же. И там хорошо, и тут хорошо. И Махапрабху слушать мирские разговоры запрещено, и разговаривать мирские разговоры запрещено. То есть, и вы можете спросить, а как же мне жить-то вообще? И Бхактинат Такур он учит, он объясняет технику, как жить. Бхактинат Такур, как было возможно для него быть вот этим вот магистратом дистрикта, и он столько киртанов написал, и баджан совершал. Кто-то может сказать, Махарадж, на словах очень легко сказать, но это все теория, на практике это невозможно, но это возможно. Все возможно применить. Я вам могу привести все примеры. Человек может совершать три различные действия одновременно. Мать, она может кормить ребенка маленького, и в тот момент, если придет продавец молока, то она может в одно и то же время начать считать, сколько она ему должна денег заплатить. И в тот же самый момент она может нарезать овощи. И в то же самое время она очень все просчитывает осторожненько, чтобы себе пальцы не порезать лезвием. То есть она кормит ребенка грудью, под одеждами там у нее ребенок, она совершает расчеты с продавцом молока, и она нарезает овощи, и также она смотрит, чтобы не порезаться. И Бхактивинод Такур, он работал как магистрат, и он наказывал опасных людей, криминальных личностей, то есть там были какие-то йоги, они внешне казались йогами, но они там были какие-то оскорбители. И вот он работал, выполнял свои обязанности, и постоянно его ум был фиксирован на лотосных стопах Бхагавана, Шри Кришны, Гуранги. Мы удивляемся, как это было возможным в жизни Бхактинат Такура, то есть он как было возможным для Прабхупады писать одновременно столько много произведений. Гурупад Падма рассказывал, что Прабхупада, он на газоне, он воспевал святые имена, и там сидели 3-4 преданных, как мой Гурудев, Сундарананда, Видьявинод, Ананта Васудева и Апракрита Прабу. А Прабхупада, он совершал харинаму и спрашивал моего Гурудева, ты в Гаудия Патрике до какого ты места там дописал, где, на чем ты остановился? И он дальше продолжал читать. И он читал, он спрашивал потом других преданных, Сундарананда, а ты книжку до какого момента дописал? И потом он диктовал. То есть он одновременно писал 3-4 там статьи или книги журнала. И в то же самое время он воспевал святые имена. То есть он спрашивал всех, на чем там ты остановился, и диктовал дальше. То есть даже для полубогов это невозможно. 3-4 произведения одновременно он надиктовывал. И Дака в наши дни, это современный Бангладеш, но раньше это была территория Индии.
И Прабхупада там в Джуланбаре, он объяснял одну шлоку на протяжении всего картика, первую шлоку Шримад Бхагаватам. Вот он целую картику рату объяснял одну единственную шлоку. Вы можете себе это представить? И он одновременно воспевал святые имена. Как это возможно? Слушать Харикатху и совершать киртан — это опасная вещь. Я уже написал статью. То есть, когда это и в каких случаях это возможно? То есть, это не для всех. Это можно делать, не всем это можно делать. В то время как Прабхупада, он воспевал святые имена и говорил Харикатху, но это очень опасно. То есть, как бы люди не могут, ну как бы концентрироваться на чем-то одном, если я правильно поняла. То есть, вы покажите мне, кто в состоянии вот так. Таким образом делать, ну, то есть воспевать святые имена и говорить Харикатху. То есть это невозможно не для кого-то, но для Прабхупады это было возможным. То есть и вы тоже можете спросить, а как мне работать, как мне жить и так далее. Это возможно, применяя технику Бхактинот Такур и так далее, возможно. Я вам пример приведу. Я знал одного профессора какого-то университета, и у него была дочь. И этот профессор, он так сильно любил свою дочь, единственную. Так сильно он ее любил, и когда ее там не было рядом, он даже видеть не мог. И дочь однажды заболела. И я однажды с ним встретился, я ему задавал вопросы, но он как-то отсутствовал, он не присутствовал во время разговора. То есть я спросила, ну как бы, ты слышишь меня, что происходит? И он сказал, у меня дочка заболела. То есть он был в университете. В своем офисе, и он был на работе, и он со мной даже разговаривал, но его ум, он отсутствовал, ум был с дочерью. И вот когда у вас, когда вы разовьете огромную любовь к Гуранги Махапрабху, то также ваш ум, он будет фиксированным на лотосный стоп Махапрабху. Махапрабху, он сказал, если вы меня любите, Махапрабху сказал, то не говорите ни о чем мирском. Говорите всегда только о Кришне. Или произносите его имена Кришна, Кришна, Кришна. Если вы меня по-настоящему любите, если вы развили любовные отношения со мной, истинные любовные отношения, тогда не говорите на мирские темы и не слушайте никаких мирских тем. И повторяйте всегда Кришна. Во сне, во время еды. Ахар значит 24 часа в сутки, даже во сне вы должны повторять Кришна, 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 и тогда вы получите сиддхи.
Махапрабху сказал, и Джагадананда Пандит, он сказал практически то же самое. Он написал в Према-Вивартхе. Если вы хотите поддерживать любовные отношения с Гурангой Махапрабху, то тогда вам следует помнить наказание Махапрабху Чота Харидасу, которое он дал Чота Харидасу. Таким образом, Махапрабху, он дал вот такое наставление Рагунат Дас Госвами. Возможно, для нас это тяжело, но для чистых вайшнав, для Прабхупады, Бхактинат Такура, это естественно. Они никогда не разговаривают на мирские темы. Мы видели в жизни Гуру Варги, я почти что, ну, как бы, я неправильно понял, то есть я почти что, так случилось, что я почти что неправильно понял. То есть закралось сомнение, и тут же Гуру Махарадж дал мне ответ. И я тогда понял, вот в этом дело тогда. Я никогда не сомневался в Гуру Махарадже, я знал, что он настолько чистый, я никогда не встречал никого более чистого, то есть никогда ни в ком не видел столько чистоты, сколько в нем. Я никогда не видел, чтобы Шридхар Махарадж, он обсуждал с кем-то какие-то материальные мирские темы, Бхакти Валтирта Госвами Махарадж, Гуру Варга. То есть все всегда связано с Кришна-бхаджан. То есть, может быть, внешне звучит как «иди туда, сделай то», но да, но все это связано с Кришна-бхаджаном. Таким образом, если вы будете практиковать, то есть вы когда идете на рынок со продуктами, и нужно постоянно воспевать святые имена. Бхактинат Такур, он объясняет, как все связать с Кришна-бхаджаном. То есть это сложно. И Гуранга Махапрабху говорит, если вы меня любите, идите домой и совершайте Кришна-бхаджан, повторяйте имена Кришны, говорите о Кришне и ни о чем другом. Постоянно. Думайте о Кришне, говорите Кришна. Да. И в Навадвипе Нитянанда Прабху и Харидаса, они по приказу Махапрабху, они ходили от одного дома к другому и всех просили воспевать святые имена. И то есть Махапрабху также сказал, не есть ничего, не изысканной пищи. То есть я не могу сказать прасад, потому что прасад, он чинмой, не бывает хорошего или плохого прасада. Но вот Махапрабху, он сказал, не ешь изысканную пищу и не одевай красивую одежду, хорошую одежду. И Прабхупада объясняет, что более опасно это носить хорошую одежду, чем есть изысканную пищу. Потому что когда люди одеваются в хорошую одежду, в красивые одежды, они себя выставляют на показ. То есть они себя представляют таким образом, гламурным. Представьте, вы что-то кушаете у себя в комнате, что-то очень вкусное. Прабхупада говорит это. Никто вас не видит. То есть это плохо для вас. И вы никогда не сможете взять под контроль свой язык. И тогда ваш язык будет пробовать всегда
поесть чего-то вкусного. Вы не знаете, в Упадьяшамрите Рупа Госвами пишет об этом в Ачхавегам Шлока. Контролировать органы чувств – это основа Харибаджана, иначе у вас не получится освободиться. Рупа Госвами, он все это уже объяснил, и я уже в серии Упадьяшамрита Вяки я тоже об этом сказал. Это на хинди переведено на английский. И Прабхупада объяснил, что люди, когда красиво, хорошо одеваются, они одеваются для публики. Посмотрите на меня, на мое аристократическое происхождение и так далее. На мою внешность аристократическую или что-то в этом роде. Если человек кушает в комнате просад, то это не так опасно. Некоторые люди, они вкусный просад, то есть они разделяют просад на вкусный и невкусный. Тогда у них нет понимания, что такое просад. Просад – это просад. И наш Аранья Махарадж, он, как он принимал просад? Например, Севака ему предлагал разные блюда, то есть подносил тарелку с разными блюдами, и Аранья Махарадж, он все перемешивал в тарелке и ел все вместе. И Севака спросил у Махарадж, как же ты так ешь-то, как же ты получишь вкус отдельных приготовлений. Аранья Махарадж сказал, ну все же просад. Какая разница? Ну и вот он мешал и сладкое, и горькое, и дал, и сабджи, и параманну, все вместе. Это, у него такое настроение было. А если вкушать просад в поддельности, то можно какой-то просад, ну, какой-то просад может понравиться, какой-то может не понравиться, какой-то может оказаться вкусным, какой-то невкусным. А вот Рупа Госвами, он дал нам уже предупреждение в Упадьяшамрите. Махапрабху дал такое наставление Рагхунат Дас Госвами. Если вы будете заботиться о том, как вы питаетесь, или о вашем стиле жизни, тогда, конечно же, вы не разовьете вайрагью. Рагхунат Дас Госвами, он одевался очень просто еще до того, как он получил эти наставления. И Махапрабху сказал также, и постоянно думай о лотосной стопе Рады Говинды, и постоянно совершай харинаму. Наши Рупа Госвами и Санатана Госвами, что написано? Санатана Госвами один раз в неделю он отправлялся в Матуру за мукой. И целую неделю он готовил себе вот эти вот шарики из муки. Даже не чапати, у него не было времени на чапати. Он, то есть, смешивал вот эту ату и с водой и клал эти шарики в огонь. Вот это так называется. И у него даже времени не было чапати приготовить. И вот эти вот шарики он кушал. Один раз в неделю он приносил этой муки. В Сад Госвами Аштакам что написано? Нидрахара-бихара-кади-виджитоу-чат-танта-диноу-чаджоу. Вот тут вам был.
Vikara. Meditate this way. Nidra, no time of sleeping. Не было у них времени на сон. И они уже победили вот все это, телесные какие-то запросы. Рагхунатдас Госвами, он начал выполнять наставления Гуранги Мапрабу, но даже до того, как он получил наставление Мапрабу, он уже следовал этому, и он уже обладал вайрагией. Но, тем не менее, он хотел услышать личные наставления от Махапрабху. То есть, те, у кого есть любовные отношения с Гурангой Махапрабху, то естественным образом они развивают вот эти качества. Но кто-то может тогда заспорить. Хорошо, Махапрабху Рагхунатдас Госвами сказал не есть изысканную пищу, а сам Махапрабху, он ходил в дом Сарабхам Бхаттачарьи и там вкушал всякие разные блюда. То есть люди могут развить такое неправильное понимание. То есть как решить эту загвоздку? Этот вопрос может возникнуть в вашей жизни, поэтому я хочу ответить вам на него. Я знаю, что однажды вы зададите себе такой вопрос, но вам следует помнить, что Махапрабху — это сам Джаганнат. И Джаганнат, он обладает вот этими шестью качествами по максимуму, среди которых вайрагья, отречение. Бхагаван обладает шестью видами айшвари. Нет никого более отреченного, чем Кришна. То есть у него это качество, оно полностью проявлено. Вы изучали этот стих из Вайшнавки? Когда вы думаете о наслаждениях, единственный, кто имеет право наслаждаться, это Кришна. Также Кришна — это единственный, кто может обманывать. Никто не может никого обманывать. Только Кришна оставляет за собой такое право. Только Кришна может обманывать. И в его случае это не какой-то там недостаток. Если вы будете обманывать, вы получите ответную реакцию. Вы не можете этого делать. Но Кришна — это Верховный Господь. Он обладает шестью видами айшвари, и один из вот этих айшвари — это максимальное отречение, вайрагья. И что это означает? Что его ум, он зафиксирован на лотосных стопах Радхарани, то есть он там пребывает. Вот почему он самый отреченный. Махапрабху Джаганнат. Он хочет исполнить желания преданных. У Бхагавана нет желаний. Он не хочет чего-то там вкусного покушать. Он не хочет чего-то там красивого поиметь. Ему не нужно ничего. Но он желает удовлетворить сердца своих преданных. Преданные, они хотят предложить что-то Бхагавану. Что же тут поделать? Поэтому Бхагаван принимает это, чтобы удовлетворить их желания. Из Падмапураны, это шлока. Вся моя деятельность, она нацелена на то, чтобы удовлетворить моих преданных. Мне самому ничего не нужно. И для того, чтобы удовлетворить Радхарани, Гопи, Нанда, Бабу Яшодама, тут всех в Раджаваси, Сарвабхам Бхаттачарья, Адвайта Госвами, Махапрабху, он принимает их служение, он принимает прасад. Махапрабху не нужен прасад. Но он это делает специально, принимает, чтобы удовлетворить преданных. Если кто-то начнет спорить,
как же так, Махапрабху, он дает одни наставления, а сам кушает всякие приготовления изысканные. Но Бхагаван Шри Кришна совершает Расалилу. Вы тоже хотите совершать Расалилу? Почему бы вам тоже не совершить ее? Шукадева Госвами, он дал такой ответ Парикшит Махараджу, что когда нам нужно слушать то, что говорят Махапуруши и Бхагаван, нам не нужно имитировать их деятельность, то есть нужно делать то, что они говорят, а не повторять то, что они делают. То есть, когда они говорят, нужно поступать таким образом, нам нужно следовать этому. Но если вы захотите имитировать Бхактинот Такура, он пил три раза в день молоко и воспевал святые имена целый день. Это возможно для вас? Шукадева Госвами, он дает такое объяснение, что Махаджаны и Бхагаван, когда они что-то говорят, нам нужно этому следовать. Кришна совершает Расалилу, я тоже могу совершить Расалилу, в чем проблема? Но мы знаем, как правило, Махаджаны, они делают то, что они говорят, но вот это вот... как бы иногда этот лимит, он пересекается. То есть иногда такие обстоятельства складываются, что лимит, он пересекается. Я вам уже много раз объяснял, правила и предписания, которые нужны нам, они не нужны Гор Кишор Дас Бабджи Махараджу и Вамсидас Бабджи Махараджу. Они парамахамсы. То есть и есть большая возможность неправильно понять Кришну, неправильно понять Гурангу. Поэтому я хочу дать вам ответ. Бхагаван, он принимает все. И Бхагаван может даже выпить огонь. Помните, во Вриндаване был лесной пожар, все закричали: «Кришна, Кришна, пожар, все сейчас умрут». И Кришна сказал: «Закройте глаза». Все закрыли глаза, и Кришна, он выпил огонь. Вы можете это сделать? Вы тоже можете, идите и выпейте. Бхагаван Шри Кришна, он держал Гирираджа Махараджа на мизинце левой руки. А если я вам дам 5-килограммовый камень и 10-20 минут, можете его на мизинчике подержать? 5 килограммов. Если вы хотите сравнить себя с Бхагаваном, ну, то есть если вы хотите предъявить, как сказать, что Бхагаван, он говорит одно, а делает что-то другое, то это неправильно. И я вам завтра объясню этот момент. Это очень важная вещь. Как Шукадева Госвами объяснил Парикшит Махараджу этот момент. То есть нам не нужно смотреть на то, что делают Шанкар, Бхагаван, Брахма. Нам нельзя сравнивать нас с ними. Мы можем погибнуть, если мы будем так себя сравнивать с ними. Шанкар Бхагаван, он выпил весь яд. Шанкар Бхагаван, он выпил калькут бич, который появился в процессе пахтания океана Самудра Мантан. Шанкар Бхагаван выпил яд. И несколько капелек упало. Одна или две капельки упали на землю. Мы не сможем выжить. Ну, то есть... если мы соприкоснемся с этим ядом, то есть и вот эти вот одна-две капельки, которые упали, этот яд получили все ядовитые насекомые, существа, змеи. То есть мы даже не можем выжить.
если на нас как бы применится этот яд, эти одна-две капельки, то есть Ашанкар Бхагаван, он выпил весь яд. Вы можете это сделать? Вы в состоянии? Вы сравниваете свою силу с силой Шанкара? Я вам дам такого яда, вы сможете его выпить? Это невозможно. Шукадев Госвами, он дал очень прекрасный ответ. Шанкар Бхагаван, он в состоянии выпить этот яд, а вы не можете этого сделать. И Рагхунатдас Госвами, в общем, получил вот эти наставления от Махапрабху, но Махапрабху, он хочет удовлетворить своих преданных. Вот почему он принимает это воплощение, ну, аватару в смысле, что он является здесь, но он аватар, и потому что это Сваямрупа Бхагаван Кришна. И Махапрабху, он хочет исполнить желание Шивананды Сена, Сарабамба Тачари, Адвейта Ачари. Он Бхагаван. И он атма всех атм. Это изначальная атма. Те, кто кому удается зафиксировать ум на Бхагаване, на том, кто является источником всего вечного, нитья нитьянам, счетанам четана, он парам четан васту. Вы четан, вы сознание, но он источник всего четана, всего сознания. Эко бахунам, он один, но он повсюду, он вездесущ. И он выполняет наши желания, удовлетворяет наши запросы. Я вам уже рассказала, как Махапрабху следовал саньяс-врате. Он даже не соглашался на то, чтобы спать на матрасе, и в зимний период он спал на земле. Он находился, жил не на первом этаже, а на цокольном этаже. И преданные, они не могли этого выносить. То есть, и чтобы их удовлетворить, Махапрабху согласился принять матрас, сделанный из сухих листьев банана. Если вы банановые пальмы, если вы будете сравнивать себя с Махапрабху, то вы останетесь во тьме. То есть нужно следовать тому, что говорит Бхагаван. И с того момента Рагхунатдас Госвами, он начал следовать наставлениям Махапрабху полностью. И как-то Махапрабху спросил Сварупу Госвами: «О, Рагхунат, он здесь не принимает прасад, а как он поддерживает свое существование?» И Сварупа Дамодара ответил: «Ну, вообще-то он ходит к храму, к воротам храма, и ночью, когда вечером, поздно, когда панды, они возвращаются домой, они, когда если видят какого-то саньяси или брамачари там у ворот, они дают, предлагают ему прасада. Таким образом, Рагхунатдас Госвами, он каким-то образом поддерживает свою жизнь. Махапрабху, он очень обрадовался. А, правда, что ли? Вот он таким образом, да, поддерживает свое существование. Да, он как-то вот ожидает там и как-то достает прасада. В общем, таким образом он и живет. И по прошествии одного месяца, двух месяцев, Махапрабху снова спросил. Кто-то сказал мне, что Рагхунат, он не ходит уже к вратам храма, что он там не просит бикшу. А как же он поддерживает свое тело? И Сварупа Госвами сказал, Рагхунатдас Госвами, он размышлял таким образом, что я вот прошу тут у ворот
храма, и у меня такое сознание развивается, что я как бы ожидаю от людей, а кто мне даст, вот этот мне браман даст панда, или вот этот вот. То есть такого своего рода как будто проституция. И таким образом Рагхунат, он перестал туда ходить, и он стал ходить в места бесплатного, бесплатной раздачи просада. Это вот король, он организовывает вот это вот, устраивает раздачу просада бедным людям. То есть это от лица короля там. А есть специальные отведенные места, куда могут бедные люди подойти, и они могут там бесплатно взять просада. И я также, мне кто-то давал, иногда я тоже так вкушал просад в Джаганнат Мандире, кто-то мне давал. Это на Бенгале, на санскрите, это называется Анна Чатра, где распространяют Махапрасад ежедневно. Не как-то просто в один день, а постоянно там это совершают, этим занимаются. И, в общем, Рагхунат Дас Госвами, он так подумал, что нехорошо ходить по вечерам к вратам храма, потому что вот это вот, вот эти вот мысли, а кто, какой, кто же из панд мне даст, вот этот или вот этот, то есть это нехорошие мысли. И таким образом Рагхунат, он сейчас ходит на Анначатру, и там он получает просад бесплатно. Немного риса он там принимает и возвращается. И далее, по прошествии еще 2 или 4 месяцев, Махапрабху опять спросил Сварупа Дамодара. Я слышала, что Рагхунат больше не хочет на, не ходит на раздачу бесплатного просада в Анначатру. Как же сейчас он поддерживает свое тело? И Сварупа Госвами ответил: да, Рагхунат, он сейчас нигде не просит риса. Он, в общем, просад, то, что не удалось продать за день в храме, они, панды выносят это просад, и там специальное место есть, куда они этот просад кладут, там гоматы, и просад такой почти что испорченный или испорченный, и вот там гоматы, они его едят, и Рагхунат Дас Госвами, он оттуда берет риса, моет его в воде, добавляет соли и принимает этот просад. И Махапрабху, он так обрадовался, когда он это услышал. Когда он понял, каким отречением обладает Рагхунат Дас Госвами. Где Рагхунат Дас Госвами получал витамины, протеины там, и так далее? Смотрите, Махапрабху был так доволен Рагхунатхом. Да, он ночью туда ходит, там панды приносят рис. И Рагхунат берет, немножечко себе откладывает, моет это водой и с солью принимает этот просад. И Махапрабху, он однажды увидел Рагхунатха, как он принимал этот просад в глиняной посуде. И тогда Махапрабху подбежал к нему, схватил просадом и стал его принимать тоже. И после того, как он съел... Ну, то есть он пошел на второй заход, то есть еще хотел взять, и Сварупа Госвами, он его остановил, говорит: не делай так больше, Рагхунат Дас Госвами, вот он чем занимается, ты не можешь точно так же делать. И вы можете спросить Махапрабху, как же так, на что он ел учишту Рагхунат Дас Госвами. Ну а что здесь неправильного? Махапрасад, Джаганнат Прасад, там вот это вот понятие учишты, оно не работает, потому что настолько он славен, Махапрасад. Я видел даже одного джентльмена, он там учишту ел из кого-то из низкой касты. То есть все понимают славу, все знают славу Махапрасада. То есть Прасад, Джаганнат Прасад, он не может быть осквернен. И славу Джаганнат Прасада знают во всех трех мирах, настолько он славен. И Рагхунат Дас Госвами,
он увидел, как Рагунат принимал этот прасад, он подбежал к нему и схватил. Потому что если бы он его попросил вежливо, то, конечно же, Рагунат Дас Госвами, он ему бы не дал этого прасада. И как только Махапрабху собрался взять прасада второй раз, то Сварупа Госвами его остановил, сказал: «Прабу, это не для тебя. Он кушает хорошо, но ты не делай так». Тогда Махапрабху сказал: «Ты меня остановил, но этот прасад, он настолько прекрасен, то есть, как правило, меня преданные приглашают всегда, и я вкушаю такой прекрасный прасад, но такого прасада я никогда еще не отведывал. Как такой вкусный прасад я никогда его не принимал, потому что Рагунат Дас Госвами обладал вот этим вот любовью огромной к Махапрабху. Я видел одного преданного, который принимал Джаганат Прасада, и он плакал. То есть как, насколько славен Джаганат Прасад. Таким образом, Рагунат Дас Госвами, он стал проявлять вот это вот, вот это отречение экстремальное, максимальное. Но будьте уверены, что вот эта вайрагья Рагунат Дас Госвами, она юкта вайрагья. И то, чем занимается Гор Кишор Дас Бабаджи Махарадж, и это для него юкта вайрагья, для вас это не будет юкта вайрагья. Вот почему Прабхупада сказал: во время лил Гору Кишор Дас Бабаджи Махараджа, моего Парамамса Гурудевы, мы увидели точно такую же вайрагию, как у Рагунатха Дас Госвами. То есть в жизни Гору Кишор Дас Бабаджи Махараджа мы видели вайрагию Рагунатха Дас Госвами. Махапрабху был так счастлив. И нет никакими лекциями, никакими философиями этого не объяснить, насколько Махапрабху был счастлив. Махапрабху подарил Рагунат Дас Госвами, ну, то есть дал ему Гирирадж Шилу и Гунджамалу. И эту Гирирадж Шилу Махапрабху держал в руках, когда он воспевал святые имена. И на этой Гирирадж Шиле находится прям там отпечаток пальца Махапрабху. И эта Шила, она находится в Рада Гокуланандан во Вриндаване. Гокуланандан Мандир находится рядом с Рада Раман Мандир. Там внутри вы можете найти эту шилу с отпечатком большого пальца Махапрабху, с отпечатком пальца. И та Гирирадж Шила, Рагунат Дас Госвами получил ее напрямую от Махапрабху. И также он получил Гунджамалу. И Гунджамала, она представляет, она указывает на Радарани, а Гирирадж — это Кришна. Поэтому, передав Гирирадж Шилу Рагунат Дас Госвами, Махапрабху дал Рагунат Дас Госвами Кришну, а дав ему Гунджамалу, он дал ему Радарани, то есть он дал Рагунат Дас Госвами Рада Говинду. Посмотрите. И Махапрабху дал Рагунат Дас Госвами прямое служение. И Нитянанда Прабху, он уже предсказал это все Рагунатху.
И Сварупа Госвами, он сказал, ты ничего не принимаешь, никакого просада, если я правильно поняла. Ты берешь тот просад, который дают Гоуматам, на что ты будешь предлагать Гирираджу? И каджа, знаете, это Сварупа Госвами сказал, один или две каджи ты можешь принести, я тебе дам на это денег. Ты можешь принести, ну, немного вот этого вот приготовления и немного воды и предлагать это Гирираджу. И Рагхунатх Дас Госвами, как правило, предлагал холодную воду в глиняном сосуде. И Рагхунатх Дас Госвами развил такое отречение. Никто не может себе представить даже такого рода вайрагью. И здесь я остановлюсь на этом. И столько много всего нужно обсудить, но времени мало. Как я могу закончить? Может быть, в следующий раз тоже мы эту тему продолжим.